Всем привет, друзья! Вы смотрите видео с канала Полезное ТВ, а в этом видео я покажу вам, как выращивать огурцы на воде. Досмотрев видео до конца, вы просто обалдеете от простоты такого способа выращивания и от гениальности идеи, к которой я пришел спустя несколько лет выращивания огурцов и томатов в ведрах. Вот таким способом я выращиваю у себя огурцы и томаты в ведрах при помощи капельного полива, но в этом году решил апгрейдить такой способ. Как видите, урожай хороший, все завязывается, урожай ранний, и выращивать его можно даже на балконе. А вот этот способ, который я сейчас вам покажу, позволит вам еще вообще не заморачиваться о поливах. Огурцы будут сами расти, потому что огурцы очень сильно любят воду. И в очень жаркую погоду можно не уследить за поливом. Даже капельный полив может быстро уйти. А при таком способе вы можете даже не волноваться, что у огурцов будет нехватка влаги. А то, как я осуществлял посадку в ведро и что это за бутылку я ставил, есть подробное видео здесь в правом верхнем углу в подсказках. Заходите и посмотрите. И также вы увидите там еще видео о том, как я раньше выращивал в ведрах огурцы. Способы там достаточно элементарные, они всем доступны, как в принципе и этот, но этот самый лучший, аналогов вы еще не видели. В первую очередь вам потребуется ведро. Здесь в районе 20 литров, вот такое вот большое ведро. Затем потребуется 5-литровое ведро, у которого я отрезал дно. Высота второго ведра, которым будем вставлять вовнутрь, должна быть приблизительно немножко меньше половины общего объема. Также, как можете видеть, здесь я насверлил пару отверстий, ну и вообще специально обрезал его неровно. Вы сейчас поймете, для чего это нужно. Ставим его по центру. Затем нам потребуется крышка, которая может быть от этого ведра, но обрезанная, либо же от меньшего ведра диаметром. Вот такая у меня с 10-литрового ведра. Вот как раз видите, она ложится на мелкое ведро. В этой крышке я сделал отверстие сверлом 8, можно делать и 10. Здесь у меня 13 отверстий, можно сделать и 15 отверстий. Как толщина отверстия, также и количество отверстий должно быть, как у меня, минимальным. А это значит, что можно сделать и больше, но не меньше. Затем следующий этап, что нам нужно сделать, посмотреть высоту, как видим, тень падает, вот где проходит крышка, и сделать здесь сбоку отверстие. Можно сделать отверстие под обычную лейку, чтобы вставлять в бок. Но я же пошел дальше и сделал вообще обалденную вещь. Взял обычную пол-литровую бутылку, которую при помощи зажигалки изогнул, чтобы она вот таким образом торчала вверх. Отверстие должно быть четко по диаметру резьбы, чтобы можно было ее вкрутить. Посмотрите, сейчас я ее вставлю. И вот таким образом она закручивается. Дальше в пробке сделал отверстие. Это нужно для того, чтобы если вдруг вы диаметр сделаете немножечко больше, чтобы вы могли прихватить здесь бутылку, закрутив на нее пробку. И продемонстрирую вам, как это работает. Видите, вместо воронки я при помощи лейки сюда начинаю вливать воду. И, как можем видеть, она спокойно заполняет внутреннюю часть. Это достаточно просто и всем доступно. У всех есть такие бутылки. Теперь идем дальше. Нужна будет вот такая бельевая веревка. Также можно использовать старые футболки, либо же рубашки, более синтетические, чем натуральные, что видите, вот она тянется. Нарезанные куски веревки и нарезанные тряпочки с футболки, они будут выступать у нас в виде фитилей. И вставляться они будут вот в эти отверстия. Как замерять длину? Минимум, что вы можете взять, это длину ведра от самого верха до дна. Я же брал еще на 3 сантиметра длиннее. Это нужно, чтобы на дне веревка немножко изогнулась и постоянно была в воде, когда уже воды будет на дне оставаться совсем чуть-чуть. Когда веревки вставлены будут, должно выглядеть приблизительно вот таким образом. Видите, эти части все у меня здесь вверху, ну и остальное вот здесь наружу. Все это нужно опустить в ведро. Вот таким образом мы все вставляем и разравниваем. Теперь следующий штрих. Обязательно нужно вот здесь прилегание крышки и ведра прокласть какой-нибудь материал. Можно же эту футболку, можно взять агроволокно и его проложить. Теперь, собственно, нам это все нужно заполнить почвой. Сейчас я вам продемонстрирую, как это сделать, но пару слов скажу о почвосмеси. Здесь вы можете намешать, в принципе, все, что нужно для хорошего роста огурцов. В моем случае я здесь использовал обычную почву из огорода, добавил сюда 100 грамм золы, перемешал, и также то, что любят огурчики, в моем случае это перепревший навоз, я добавил сюда пол-литровый стакан и все тщательно перемешал. Также в виде разрыхлителя можно использовать, даже нужно, перлит, вермикулит, либо кокосовый субстрат. Вот у меня он здесь дальше, уже сухой находится, его я буду сейчас использовать.
Теперь, когда мы заполнили ведро доверху, мы в него высаживаем саженец, либо же семя, без разницы. И будем получать хороший урожай. Почву, как видели, заполнять очень просто. Сами веревочки вы держите, чтобы они стояли вертикально. Таким образом будет потом осуществляться отличный полив. Сажаем его обязательно в центр, потому что корневая система, когда разрастется, она будет страдать рядом с краями ведра. А таким образом она не будет получать никакого стресса. Корневая система будет вся находиться в центре ведра. И, как видели, там у меня было 5 отверстий, 5 веревок выходит. Соответственно, полив будет осуществляться очень хороший. Теперь, когда вы высадили саженец, если почва у вас была сухая, в которую вы высаживали, обязательно нужно полить именно прям в ведро, чтобы саженец не испытал стресс. Также и семя, если вы сразу посадите, чтобы оно быстрее проклюнулось, полейте водой. Потом вы этого делать не будете. Теперь же мы будем поливать наш саженец только через поливную горловину. Льем до того момента, пока полностью не заполнится в дне все пустое место. Все, как можно видеть, вода уже не уходит, значит наша емкость внизу полностью заполнилась водой. У меня вниз сюда уходит около 10 литров, потому что как раз по ведру получилось где-то ровно середина. Теперь, собственно, о всех преимуществах этого способа выращивания и посадки. Теперь вы уже все полностью знаете и можете понимать, что через этот фитильный полив, который я здесь установил, почва будет подтягивать влагу по мере высыхания. Если почва будет влажная, вода подтягиваться не будет и чрезмерного переувлажнения не получится. Таким же способом можно выращивать не только огурцы, а еще томаты и перцы. Также представьте себе 10 литров воды, вам для того, чтобы не поливать этот огурчик, хватит как минимум на неделю. Соответственно, вы без проблем можете оставлять в таких емкостях эти огурцы у себя на даче, ехать работать, на выходных приезжать, и ваши огурцы не повянут и будут давать хороший урожай. Также спокойно можно выращивать на балконе. Также сам верх почвы нужно будет замульчировать. Это можно сделать при помощи соломы, мелкого сена, либо кокосового субстрата. Что я в принципе сейчас и сделаю. Кокосовый субстрат не будет давать выветриваться влаги, и верхняя часть не будет подсыхать и уплескиваться. Дальше здесь в местах ручек мы подвязываем веревки и пускаем их вверх. И у нас получается импровизированная шпалера, по которой плети огурца будут тянуться вверх и давать на них урожай. А собственно, как дальше вести этот огурчик, как его обрезать, посынковать и формировать, вы узнаете из следующих видео. А также обязательно подписывайтесь на мой инстаграм. Там видео хоть и короткие, но выходят немножко раньше, чем у меня на YouTube канале. И вы там будете полностью следить за ростом этого саженца и увидите в конечном итоге, какой же я получу урожай. Как и прошлые годы, я получал отличные урожаи, и это тоже можно увидеть у меня в инстаграме. Ссылка на него будет в описании под этим видео. Как я и говорил в начале видео, все элементарно и просто, а идея гениальная. И за это, если вы мне поставите лайк, я буду вам очень благодарен. И буду делиться с вами другими своими идеями. Так что подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропускать выход новых видео. А на этом у меня все. До встречи в новых видео. Пока.